Тетя Галя достала деньги, копила всю жизнь на, на похороны себе. И вот достала, думает, надо пересчитать. Села, пересчитываю, значит, так, на гроб отложила, ага, на памятник отложила, так, на, на, на отпивание отложила, ага, могилку отложила, гробовщикам отложила. Все посчитала, вроде все нормально, получается 27 тысяч она собрала а 5 тысяч остается. Получается, лишнее она собирала. А куда же эти 5 тысяч? Она смотрит в окно, а сосед Андрюха идет, она ох, убегает на улице. А Андрей! А, привет, тетя Галя! Андрюха, она ну зайди. Он заходит, она, вот это знаешь, собирала себе на похороны, ага, посчитала, на, на все посчитала, все-все полностью, 27 тысяч я думаю, хватит. Как раз, чтобы все было, как у людей. А вот ты же представляешь, осталось 5 тысяч. И думаю, куда же их деть, Андрюха? И что придумали? Да ты ж такой симпатичный. Эй, тетя Галя, вы прекращайте. Не, ну, Андрюха, может зайдешь ко мне, а я тебе 5 тысяч. Да баба Галя, перестань, да ты такой... Ой, Андрюха, ты, ты не уходи, ты зря. Ты поговори со своей Оксанкой, может и она согласится. 5 тысяч на дороге не валяется. Ой, тетя Галя, да перестань ты. Заходит домой Оксанка к нему сразу. Андрюха, ну что там, что ты с тетя Галя разговаривал? Что да ты представляешь, говорит, насобирала себе на похороны, там 27 тысяч, а осталось 5 тысяч. И говорит, куда деть? Говорит, предложила мне, чтобы я с ней это. Того. За 5 тысяч. И ты что, согласился? Да ни в коем случае, Оксана, ты что, Господь с тобой, старая баба, не? ой, Андрюха, смотри мне. Сидят, молчат, молчат, когда... Оксанка. Андрюха, ты знаешь, я вот это подумала. А может и правда. Слышь, пять тысяч, они же на дороге не валяются. Оксан, ты в своем уме старая баба. Ой, не знаю, Андрюха, не знаю. Это ж пустяковое дело. Ты ж там пять минут и все. Но зато пять тысяч. Ты представляешь, это ж какие деньги. Оксана, ты что, серьезно? Ну а что, Ну, за пять минут пять тысяч ну сам посуди ой я не знаю ну Оксана ты сама сама вот это ты меня заставила давай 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 ну и на его раз бобегали тот до бобегали пошел Оксанка ж сидит ждет пять минут проходит десять минут пятнадцать двадцать полчаса она уже не выдерживает подбегает к окну раз в окно а бобегали сверху сидит на Андрюхе и говорит Ах, андрюха давай на все цель рада похоронит Ах.